Друзі, намасте. Знаєте, дуже корисно після практики такий ідеальний варіант, коли ви зробили практику, зробити для себе такі духовні читання. Щось почитати корисне. Дві-три сторінки. Вам ніхто не каже, що треба сісти і книжку панувати. Знаєте, коли прочистили тіло, розкрили свій. Розум, він готовий. Да? Для навчання дуже гарний час. А для практикуючих йоги да? взяти книжку і почитати, що ми з вами зараз і зробимо. Ми закінчимо з вами сьогодні розділ джинана йоги, там буквально два листочка. і завершимо цей розділ Розділ ем, е, с, е, в книги як, як стати йогом. З вами Ми з вами Читаємо разом цю книгу, опановуємо її. Ми з вами розглянули, що таке йога, що таке хатха йога, раджа йога, карма йога, хакті йога. І сьогодні в нас джнана йога, йога знань, йога мудрості, коли пізнання Всесвіту йде до позиції Я дізнаюся з інтелектуального такого. І так, російська мова. Читаю. Так, окуляри десь. Забула дістати зараз окуляри. Я в парку, місце, місто Київ, я ще тут. Практику тільки завершила ранкову. І тому думаю, хм, чому би не почитати, чому би трошки час є. І, знаєте, це такий дуже гарний час і рекомендації вчителів нас приводять до цього. І так, окуляри вдягаю. Ум человека, начинающего изучать жена на йогу, должен обладать сильными способностями к совершенной концентрации и глубокой медитации. Его душа должна быть полна желанием абсолютного освобождения от всего условного и от законов, управляющих миром феноменов. Человек должен понять, что даже наслаждение небесными удовольствиями есть рабство, которое держит душу запутанной в сетях феноменальной относительности. Хорошо вооруженный всеми этими свойствами и знаниями, Джинана Йог должен бороться против обманом феноменальной видимости, непрерывно держа перед своим умственным взором идеал единства своего истинного Я с абсолютным с браманом, Брахманом. Он должен идти, стремясь к ясному сознанию этого единства, разрушая по пути мир название и форм, мир всех иллюзорных цепей и иллюзорных отношений. И он не должен останавливаться, пока его цель не будет достигнута. Человек, который пойдет по пути мудрости, начнет с того, что зажжет лес понятий и форм огнем истинного знания. Все понятия, все формы, все явления созданы Майей, непонятной силой Брахмана. И согласно законам на йоги эта сила Майи неотделима от Брахмана. Так же, как сила тепла неотделима от огня. Желая определить Брахман Джанана Йог постепенно откидывает все имена и формы и говорит, не то, не то, не то, до тех пор, пока не ощутит себя в единении с э, не имеющим ни имени, ни формы абсолютно суще существом всей Вселенной, где субъект и объект, познающий и познаваемое, теряют свои отношения и сливаются в океане бесконечного существования высшего разума. Вот это и есть йога слиянием, да, когда мы не отделяем себя ни от чего. Пока, к сожалению, мир дуальности, да, это майя, как здесь сказано, не э, неизвестная, да, не такая невидимая сила Брахмана, непонятная, непонятная сила, Но без нее да, без нее неможливо было створение всего-всего. Человек, искренне ищущий истину, снова и снова должен слышать, что атман или истинное я едино с Брахманом его или вечной истиной. И должен повторять себе такие фразы, как «Я, Брахман, я един с абсолютным источником знания, существования и света». Он должен непрерывно размышлять о значении санскритской формулы «Ты есть то». Он должен проводить все свое время в размышлениях о своем единстве с Брахманом до тех пор, пока свет Брахмана не осветит его души, не рассеет все мрака о виде, да, незнание, преобразовав его я в сущность божества. Ты есть то. Знаете, у нас есть такая прекраснейшая мантра со хам, то есть я есть то в переводе. Вот это то же самое. То есть понять, что ты есть на самом деле, кто ты есть на самом деле. И наше дыхание, оно всегда нам говорит, я есть то. Я есть то. Со хам. Со хам. Вместо того, чтобы поклоняться личному Богу, подобно Пхакти йогу, Джнана йог должен ясно понимать истинное значение всех атрибутов божества. Как они приводятся в различных Писаниях: то есть Творца или правителя Вселенной, Духа, бесконечного, вездесущего, всемогущего, неизменного, истинного и единого. И понимая реальность этих внутренних свойств божества, Джанана йог должен признавать невозможным для себя всякую форму поклонения личному Богу, так как это в его глазах было бы действием, исходящим от авидии, да, или незнания божественной природы Я или мана, на йог ищет того, что выше атрибутов и выше всех Писаний, что превосходит царство мыслей и что не может быть открыто человеческим интеллектом или разумом. Становясь в такое отношение к идее божества, он помнит, что все понятия личного Бога более-менее антропоморф, ан, антропоморфичны и что сам Творец должен состоять из явлений, раз он может существовать только в том или в другом отношении к сотворенному. Вследствие этого Джнана Йог не молится и не будет молиться никакому личному Богу, никакому духу, никакому высшему существу. Молитвы и поклонения кажутся ему бесполезными и ненужными так как он не ищет никакой сверхъестественной помощи, не просит божественного милосердия, а вместо этого осознает всемогущую, вездесущую природу отмана и знает, что его истинное я стоит по ту сторону добра и зла выше добродетелей порока, не никакими законами, царствуя над всей природой, он чувствует, что он в своем существе то же самое, что и Творец или личный Бог. И вместо того, чтобы отождествлять себя с телом, умом, чувствами или интеллектом, как делает обыкновенный человек, Джанана Йог всегда помнит, что он есть атман, никогда не рождаемый, никогда не умирающий, безгрешный, бесстрашный, неизменный, вечно спокойный, никогда не волнуемый, неприятными ни неприятными испытаниями, чувствами или переменами физическими и духовными. Видите, какие разные подходы, да? Пхакти йоги, йога, да? Вот это вот э, поклонение, молитвенность, да? Максимальное принятие своего личного Бога и поклонение ему. Здесь наоборот, никакого личного Бога, есть абсолют, все, я, он и позиция моя, познание именно такова. Истинный Джана непрерывно старается держать себя выше всех перемен внешних условий, выше феноменальной стороны жизни, и он непрерывно повторяет «Я Брахман». Вот как раз здесь, да? «Сохам». «Я он». «Я он». Ну, здесь вот такой привет, да? «Я он». «Я есть он». Или «Я есть то». Еще так, да, в некоторых текстах можно встретить у нас в школе была такая мантра, мантра сознания. Я брахман и ничто иное. Вот еще так, да, то есть садишься и я брахман и ничто иное, и я брахман и ничто иное, да, начитываешь и утверждаешься, ты понимаешь, что, да, ты действительно есть он, и ты познаешь этот мир с позиции, что зачем мне кто-то, если вот у меня он уже есть. Джанана Йог говорит себе, я не ум, не интеллект, ни я, ни чувство я, ни земля, ни вода, ни воздух, ни огонь, ни эфир. Но моя истинная природа ⁇ есть абсолютное существо, знание и свет. Он, я он, я он. Я не органическая деятельность, я не элементы тела, не чувство познания, не чувство действия, но я абсолютное существо. Знание и свет, я он я он. Я не, не, я не ненависть, не любовь, не жадность, не самообман, не эгоизм, не гордость, не тщеславие. У меня нет ни веры, ни догмы, ни цели, ни желания, ни свободы. Я абсолютное существо. Знание и свет. Я он. Я он. У меня нет ни добродетели, ни пороков, ни грехов. Для меня не существует ни наслаждения, ни страдания. Для меня нет ни писаний, ни ритуалов, ни церемоний. И я не пища, и я не тот, кто ее ест. Я абсолютное существо. Знание и свет. Я он, я он. Для меня нет смерти, нет страха, смерти, нет рождения, нет различия каст. У меня нет ни отца, ни матери, ни друга, ни врага, ни учителя, ни ученика. Я абсолютное существо. Знание и свет. Я он, я он. Ну, для современного читателя вообще, да, иногда может показаться это странным, как это. Но это вот такая, да, позиция Джина на йога и познание себя. У меня нет сомнений, ни вопросов. Я ни имя, ни форма. Я вечен, я господин природы, я не связан, не свободен, я един с брахманом. Я везде сущ, я божественен. Я неизменный господин всего. Я абсолютное существо. Знание и свет. Я он. Я он. Так непрерывно упражняясь, это, как знаете, дается практика вполне конкретная, упражняясь свои способности различать реальное и ложное, и стремясь подняться выше относительного и условного, выше феноменальной видимости, Джинана Йог приходит к осознанию абсолютной неизменной вечной истины в этой жизни и как бы совершенно сливается с нею в результате. Жена на йог утверждает, что тот, кто познает Брахмана, становится с ним одним, точно так же, как мистические религии утверждают, что человек, познавший Бога, не может быть ничем иным, кроме Бога. Джана на йог никогда не забывает, что его истинное Я есть Брахман. Достигнув этих высших ступеней божественного сознания, он живет в мире только как свидетель или наблюдатель происходящих с ним физических, психических перемен. Всегда счастливый, ничем не волнуемый, он путешествует с места на место, указывая людям путь к абсолютному освобождению совершенствованию. Истинный Джанна Йог живет как воплощение абсолютного божества на земле. Вот такой еще вид йоги, очень интересный, дуже цикавый. И на всем вин подходить. Да? Тому що кожна людина вона має певний період свого життя і має певні потреби. Згідно з його кармою. І ніяк інакше. Тому ми бачимо, що ми, може, і однакові, а насправді ми такі різні. Один вважає, що буде ось так і ні інакше, і я як скажу, так і буде. Ніхто мені тут не указ. Інший каже: та ні. Все навколо мене, це абсолют, це все і Я ось падаю до них, до його ніг. малюсь щодня, їжу присвячу, всі свої дії присвячую, виключу через таку ось. Третій каже, там в мене таке тіло хворе, Боже, куди там мені б його поправити, і хатха його, і ось там щось робить тілом. Інший працює, працює без прив'язки до свого труда. Другий форсовано розвиває свій розум, і саме на нього дає таку робить ставку. Ось вам і підходи в Йозі різні стежини різні. Гора одна вершина. Ми йдемо до неї, до цієї вершини. Але кожен своїм шляхом. Тому тут ми розглянули п'ять видів йог. Ну, вони вважаються такими, може, основними, які та, пришвидшують шлях до того просвітлення. Але видів його насправді більше, да? от скільки є нас, скільки нас проявлень, стільки видів його. Обирайте те, що вам ближче до душі. Те, що підходить саме вам, і це буде саме правильний підхід. І нав'язати комусь, що ось так, ось так, ось так не можна. Можна тільки порекомендувати, можна тільки надихнути, можливо. Такі красиві білки скачуть. Вибачте, відволіклася, але це неймовірно. їх тут така кількість, що просто. От, тому, друзі, практикуйте, насолоджуйтесь цим життям, воно таке прекрасне, воно таке різне, воно неймовірне. Треба помічати його, жити його. Знаєте, як в практиці йоги, які ми робимо, ми занурюємось. Це проживаємо як кожен міх. Таке життя, воно чудове насправді, не дивлячись да, на те, що може, як нам кажуть, це погано, і це не добре, і це б хто б змінив. Все добре, все вчасно, все тут і зараз. Живіть тут і зараз. Будьте добрими, але не глупими, да? тобто розумними, розвивайте свій розум. Я дякую всім за увагу. Ми закінчили е, розділ 5 видів юг, але в нас наука дихання, і продовжимо наше читання про дихання. Що ж це таке? Що це за наука така? О диханні. Це про пранаяму, мабуть. Всім гарного дня! Бережіть себе, дякую, що були разом Намасте.